Все, в принципе, да. Давайте заходим сюда. Я сейчас тихо потом говорю, потому что я снимаю, когда у меня сестра с мамой спит, поэтому тихо надо. Я сейчас это играю. Вот сюда. Штурм. Штурм. Зашьем ему пока, и мы забудем причесать, потому что мы кабаны. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Паки. Вы же видели? Опа. Опа. Ой. Простите, у меня просто бывает, что я так замолкаю надолго. Проблемная такая. Проблема. Давайте еще раз.
Ладно, давайте-ка я